Привет, девочки-красавицы! Ой, какой у нас сегодня классный набор с Play-Doh! А что это мы будем с вами делать? Мороженое! О, Ice Cream Sundae! Рожочки! Ой, что это? Ягодки! Привет! Ями-ями! Это супер наборчик с пластилином Play-Doh от Toys R Us. Ой, как здорово! Я так люблю мороженое! Ой, как красиво! Мы и так попробуем! Классно! Ой, клубничка! Обожаю клубничку! Ой, а это такие смешные бананы! Но сначала мы с вами откроем корзиночку-сюрприз от Shopkins. Мне очень нравятся эти сюрпризы от Shopkins. В этот раз у нас корзиночка розовая. Аккуратно снимем эту пленочку. Уберем картонку. О, и у нас такая туфелька. И розовенький домик. Давайте скорее их вытащим. Начнем с этой симпатичной туфельки. Очень красивая туфелька Мэри Джейн, которую зовут Sharon Shoe, с белой подошвой и белым носочком. А на подошве сердечки. Внутри она сиреневая, а сверху голубая. Sharon Shoe. Классно! А вот и ее вариация. Glitzy Sharon Shoe. Что значит, что она вся в блестках и тоже очень-очень симпатичная. Но застежка у нее уже зеленая, а у обычной белая. И давайте скорее вытащим этот розовый домик. О, это же домик для собачки или конура. Наверху такая косточка. И маленькая лапка. Ой, как здорово! Этот домик так и называется – Puppy House. Домик для щеночка. А вот и его вариация. Оба домика с блестками. Один розовый, а другой голубой. Ну вот, идите на место, ребята. А который вам понравился больше, Shopkins? Напишите нам в комментарии. Давайте скорее же откроем этот наборчик. Так, срежем скотч. О, вау! А вот и пластилин. А это у нас... О, чего только нет! Классно! Срежем. Так, это вот сюда идет. Я так понимаю. Так, а это вот сюда. О, какая она яркая! Чинки-чинки-чинки-чинки. Ой, это что? Это у нас груша? А это клубничка. Это у нас стаканчик для мороженого. Ой, это тоже стаканчик для мороженого. Бананы. Ой, это яблоко. Божечка для тех, кто любит мороженое. Это формочки. Вот такие 4 формочки. Супер. Давайте же скорее играть. Так, достанем наш пластилин. И третий. Так, и будем играть. Давайте возьмем белое мороженое. Возьмем отсюда, сколько нам надо пластилина. Положим его вот сюда. Вот. И вот сюда. Чтобы у нас чисто белое мороженое. Так и формочку можем поставить какую-нибудь. Вот давайте возьмем этот цветочек. Сейчас посмотрим, какое будет у нас мороженое выходить. Нажимаем. О, какое мороженое! Вкусняшка! Так, вытащим вот эту штучку. Вот такое вкусное мороженое. Ну-ка, вверх. Вкусняшка, апельсиновое мороженое. О, как вкусно! Вытащим нашу формочку. Оп! Какая вкусняшка! Оно у нас похоже вот на это, только мы сверху ничем не украсили. Ями-ями! Так, а давайте теперь из этого мороженого сделаем грушу. Так, ну-ка, какая груша у нас получается. Ох, ой, так здорово! Вот такая белая груша. Кто любит белую грушу? А теперь сделаем клубничку. Так, а сюда засунем
зеленый пластилин. И будет у нас клубничка. Вот такая симпатичная, аппетитная. Ну-ка. О, как здорово! О, настоящая клубничка. Ой, какая аппетитная. Вкусняшка. Такая классная. Так мне хочется ее съесть, хоть она и пластилиновая. Ями-ями. О, а сделаем еще бананы. А бананы у нас на картинке разноцветные. Вот такие бананчики у нас получились. А следующим у нас идет яблочко. Ой, я как люблю яблочко. А яблочко у нас на картинке зелено-оранжевое. Ну-ка теперь посмотрим, какое у нас яблочко получилось. О, а это осталось. Вот так. Вот такое у нас получилось яблочко. Давайте слепим листочек. Сюда закрепим. Вот так. Ой, как здорово! Настоящее яблоко. Ями-ями. Ну что, а теперь сделаем Ice Cream Sundae. Поехали! Во, какое мороженое выходит. Вот. О, классно. Срежем его. И вот какой у нас получился кружочек. Вот, у нас здесь больше места для третьего кружочка нету, и поэтому наш Ice Cream Sundae будет вот из таких двух кружочков. Сейчас все это хозяйство украсим зеленым. Угощайтесь! Приятного аппетита! Ями-ями. Очень вкусно! Вот такой у нас был супер классный набор с пластилином Play-Doh. Мне очень понравилось с ним играть. Делать клубничку и яблоки, мороженое, грушу, бананы, Ice Cream Sundae. И посмотрите, ведь еще можно сделать и другие. Вот, например, вот такое, как это мороженое. Или вот такой банан. Ой, так классно, мне очень понравилось. А вам, девочки, понравился этот набор? Напишите нам в комментарии. Ну все, бай-бай!